Эх, какой костерок. Все, Прекрасно. это на завтра утро. Валился чайник. И такое бывает. Ну вот, Вот перенастроили это все. под вечер я тут Колышек переживать новый стал. вырубили. Здорово. Да, в тайге все, работа. На себе. Да, кабан. Вообще! Что ела? О, уха у нас. Суп. Не суп, а Суп. этот ела. Мышь. Ловится на мышь тоже видите. Я думаете, пить надо? Его надо Вот такой чай лизать, сделать. да, коктейль как мороженое. Сейчас мы вот Как его леденец. отморозим. Как леденец. Ну, оп. О, вот и чай у нас, леденцовый. Упадет. Опа. Все, готово.